дворники наши работают вот если у нас э, меняются погодные условия значит трактористы у нас работают в три полчетвертого, в зависимости там, как заводится техника, в три их привозят, чтобы с полчетвертого они приступили к расчистке. Но опять же, пока трактор не пройдет, дворник же работает тоже, ну как, он может там расчищать подходы к подъездам и так далее, но он уже будет работать и расчищать дальше после того, когда пойдет техника. Все это нужно сопоставить. Это все такой комплекс, не, не так просто. После этого, когда это все расчистили, потом уже вход идет посыпочный материал. Это нужно, кроме того, что расчистили, еще нужно и посыпать. У меня впечатление, как вы рассказываете, как будто мы в разных мирах живем. Вот мне э, постоянно приходится по городу ходить, и вот первые две недели я вообще подсыпки почти не встречал, понимаете? А, скользота кругом. А, ну, начиная вот от центра города, а про окраины вообще, на поселках вообще ничего не подсыпается. Значит, если дороги мы посыпаем соляно-песчаной смесью, то э, тротуары мы посыпаем только песчаной смесью. То есть это немножко разные вещи, правильно? То есть первый момент. Второе, давайте вспомним те погодные условия, которые у нас были. То есть первое, будем говорить, прошел гололед, мы это все посыпали, пошла оттепель, практически это все вплавило сразу в воду, мы посыпаем по новой и по новой и по новой. Да, то есть можно говорить о том, что там вообще никто ничего не делал и так далее. То есть тут давайте взвешивать и те погодные условия, в которых мы с вами, будем говорить, находимся. Второе, для того, прежде чем приступить к посыпке, нужно произвести качественную расчистку. Я думаю, вы со мной это спорить не будете, да? То есть для того, чтобы, будем говорить, посыпать, надо сначала хорошо расчистить. Дороги посыпались регулярно. Я вам для сегодняшнего дня скажу следующие цифры. Агродорстрой 5. На посыпку дорог на сегодняшний день израсходовано 480 тонн соляно-песчаной смеси, а предприятием Комсервис высыпано около 50 тонн. Тротуары посыпали, мы будем говорить, не, не техникой такой, которую мы можем посыпать, а все, конечно, исходило из человеческого фактора. Но ну, засыпать людьми такие массивы, поверьте, это действительно сложно. То есть, ну, посыпалось для того, чтобы люди спокойно могли пройти и ну, не травмироваться там и так далее. Причем мы постарались охватить всю часть города и прилегающих окраин.